Смотрел передачу, минут 10 больше не смог смотреть. Масичук разговаривал с этим нашим <coughs>, притувой. Почему нет инвестиций от Запада в Украину? Почему раньше не инвестировали? Они инвестировали почему? Потому что она работала у Коломойского <coughs> всю жизнь на него, да, и на Медведчука. А Медведчук и Коломойский договаривались с Кучмой, делали закрытые конкурсы начиная от моего медкомбината в городе, были закрыты конкурсы. То есть подписывался, прописывался конкурс под определенного инвестора. И все крупные предприятия Украины были разворованы на закрытых конкурсах, начиная от Криворожских оков. И туда заходили какие-то Сурки, Сахметов, Коломойский, семья Кучмы или Медведчук. И так они дерибанили. Они все эти 30 лет страну расписывали на закрытых конкурсах. А потом на эти деньги можно было финансировать канал 1 плюс 1, ты не один, и хорошо жила наталка Масячу. Поэтому, когда вы этот вопрос задаете, вы поймите, что все ноги, главное, не выйти на самих себя в этом вопросе. А зачем западная компания <coughs> приходить сюда, если на этот конкурс инвестиционный нельзя зарегистрироваться? Да. У нас же поэтому из-за закрытых конкурсов, и потом появились Наталки Массичук, и, например, два руководителя Госко майна сами себе в рот выстрелили и начали прыгать с девятиэтажек.